От пациента головные боли от 2011 года после аварии. Небольшая киста. Височные доли слева. Консультативное заключение по представленным КТ-томограммам пациента 50 лет, дата исследования 13 апреля 2023 года, область исследования головной мозг. Проведено МСКД-исследование головного мозга. При анализе данных использованы аксиальные, сагитальные и корональные срезы, мультипланарные и объемные реформации. Получены изображения и супратенториальных структур головного мозга, срединные структуры мозга, третий желудочек, прозрачная перегородка, расположены по средней линии. Боковые желудочки симметричны, размером 6 мм, третий желудочек 3 мм, четвертый интактен. Индекс Эванса 0,25. Борозды на поверхности головного мозга умеренно расширены. Денситометрическая дифференциация белого и серого вещества хорошая. Плотностные характеристики мозговой ткани в пределах возрастной нормы. Слева перевентрикулярно-единичная ликварная киста размером 8 на 7 мм. Область турецкого седла, супрасилярная цистерна пролоббирует в полость турецкого седла, расстояние от хиазмы до гипофиза 8 мм, высота гипофиза 3 мм. Шишковидное тело не смещено, не увеличено, субтотально обызвествлено. Миндалины мозжечка в затылочное отверстие не пролоббируют. Большая цистерна мозга 19 на 19 на 38 мм. В остальном субарахноидальные пространства и борозды мозга умеренно расширены. Цистерны основания мозга несколько расширены. Убедительных данных за наличие онк и объемных образований головного мозга не получено. Кости свода и основания черепа не изменены. Свежие костно-травматические и костно-деструктивные изменения не определяются. В передних отделах серпа обызвествленная фальск-менингиома размером 10 на 6 на 19 мм. По стенкам артерий немногочисленные кальцифицированные атеросклеротические бляшки. Пневматизация околоносовых пазух носа снижена. Признаки отека слизистых оболочек лобных пазух, ячеек решетчатого лабиринта, гайморовых пазух клиновидной пазухи. Средние носовые раковины булезного строения, в булах скопление содержимого. Носовая перегородка S-образно искривлена, сформирован левосторонний костный шип до 9 мм, деформирующий среднюю носовую раковину. Слуховые проходы проходимы с обоих сторон. Симметричные. Заключение КТ: картина пустого турецкого седла, смешанной гидроцефалии, единичной ликварной кисты левого полушария головного мозга, атеросклероза артерий головного мозга, полисинусита, булезного строения средних носовых раковин, искривление носовой перегородки. Рекомендована консультация невролога, лор-врача, 17 апреля 2023 года. Доцент Котов М. А в заключение не является окончательным диагнозом и должно оцениваться лечащим врачом вместе с результатами других исследований и клиническими данными. Комментарий врача-рентгенолога: у вас есть признаки повышения внутричерепного давления, от этого и боли. Небольшая киста есть в левой лобной доле, но она особого значения не имеет. Также есть признаки атеросклероза артерий головного мозга. Все это повод обратиться к неврологу. Есть признаки синусита, воспаление в пазухах, затруднение носового дыхания. Я бы посоветовал к лор-врачу обратиться.